Слушать, то, Я то, была в комитете председателя Раджика. И когда мы поднимали вопрос а, мы на половину выборов, по и нам надо было 50-ки 50. 50. народных, которые Вы поддержали, и мы бы раскручивали дальше. Они отказались. Оппозиция. Не оппозиция, а председатель. этот. Она говорит, вы все равно ничего не добьетесь. Вы сами знаете, кто это председатель. А мне говорят, вот она добилась, что с пенсионеров сняли. Да не она добилась. Это мы добились, когда мы стояли на Майдане. Тогда их не было это. А когда они пришли, вот эти горе народные депутаты.